Здравствуйте, с вами канал I Like Pet, и в этом ролике мы расскажем вам про породу охотничьих собак, выведенных на японском острове Хансю. Самую маленькую из пород японского происхождения, сибу-ину, невозможно не заметить. Настолько эта собака обаятельная. Представители породы отличаются высоким интеллектом и безграничной преданностью своему хозяину. Они активные и подвижные. Эти собаки подходят как одиноким людям, так и большим семьям. Порода достаточно неприхотлива, очень энергична. С детьми хорошо настроен, выросла с ним уже шиба 10 лет в питомнике. Вот, с другими любит кошек, любит других хорошо собак. Вот. Как бывает хорошо с другими собаками, с другими кошками. Опять же, одного пола могут не уживаться. Ну, за все зависит от воспитания и от дрессуры. Сиба-ину имеет хорошо сложенное, крепкое тело. Рост в холке у представителей породы обычно достигает 39 сантиметров, а вес, как правило, колеблется от 7 до 13 килограммов. Голова сиба-ину напоминает лисью. Стандартом породы признаны самые разные окрасы – от рыжего до белого. Сиба-ину – дружелюбная и общительная собака. Она прекрасно уживается с другими домашними животными и легко находит общий язык с детьми, любит играть с ними в активные игры. Эти собаки очень энергичные и нуждаются в постоянных физических нагрузках. Сиба-ину очень чистоплотна. Эти собаки стараются обходить стороной грязь, после прогулки всегда вылизывают свои лапы. Шерсть у этих собак короткая и жесткая, она плохо пачкается. Единственную трудность при уходе за шерстью составляют периоды линьки. Весной и осенью представителей породы нужно вычесывать дважды в день с помощью жесткой щетки. Кроме этого, сиба-ину необходима регулярная чистка ушей и зубов, а также укорачивание шерсти между подушечками лап и обрезка когтей. Но ухода сильного не требуется, шерсть не скатывается, естественно, нужно вычесывать по мере загрязнения, стричь ногти, чистить ушки, глазки, опять же, все это по мере загрязнения и там каких-то вопросов. А так, во время интенсивной линьки нужно просто вычесывать. Средняя продолжительность жизни собак породы сиба-ину составляет от 13 до 16 лет. О других полезных породах вы можете узнать на нашем сайте. Подписывайтесь, читайте и смотрите нас. Мы также представлены в социальных сетях. С вами был ilike.pet. До новых видео!